Трум-пум-пум-пум. Трум-пум-пум-пум. Ию. Изгиб спорткара желтый, я обнимаю нежно. На лесной уикенд нас друзья позвали с пемпом. Закину охотничью шубу, достану с полки спиннинг. Катушка из золота, это вам не китайский спиннер. Эх, ребята, замечательно как тут. А то нырял бы как лох сейчас в Майами с яхты. Здесь тучи комаров, они кружат вокруг. Кто-то бревном земли мешает в котелке икру. Бум! Что-то головы коснулось нежно. Это рядом в волейбол играли друзья детства. Сияет солнышко так ярко, плавится душонка. Обожаю в шубе летом гулять без кондера. Качнется купол неба, большой звездно-снежный. Мы с друзьями наконец нашли грибы под елью. Обожаю дни, когда некуда спешить. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мне нравится, что здесь я сегодня с тобой. И кажется, не скоро вернусь я домой. Мне так нравится, что здесь я сегодня с тобой. И кажется, не скоро вернусь я домой. Алло. Здорово. А как правильно, Молли или Мали? Пятый раз что-то не смешно. Когда приедете уже?